Друзья, всем привет! Прежде чем вы начнете смотреть мой влог, я прошу вас обратить внимание на один душевный и перспективный канал «Жизнь инвалида». Сережа тоже колясочник, как и я, но более самостоятельный. Он сам ухаживает за своими животными, растениями и даже увлекается посадкой огурцов и помидорами. Жизнь инвалида довольно непростая, но мы такие же люди. Инвалиды тоже умеют любить, хотят путешествовать и даже готовы к различным экспериментам. Помогите Сергею в развитии его канала. Пройдите по ссылке и поддержите своей активностью. Ссылка на канал «Жизнь инвалида» в описании под видео. Ну а теперь приятного просмотра. Посмотрите, кто у нас появился. Какая красотка. Ну не убегай, побудь с нами. Не знаю, видно ли тут на камеру, потому что от окна отсвечивает, и мне кажется, что все кромешное темно. Но у нас теперь живет вот такая красотка. Так что знакомьтесь. Кс-кс-кс. Это Фаина. Фаина или просто Фаня. Кошечка была бездомная. Нам ее передали из рук в руки. И теперь она живет у нас. Шкода шкодная. Еще воспитывать и воспитывать. Ну, в общем, теперь я буду, наверное, частенько ее снимать, если она будет попадать в кадр. Так что много чего вам еще о ней расскажу. Друзья, у меня тут произошли небольшие перемены. У меня в комнате был косметический ремонт. Поменяли обои и перекрасили потолок. Кусочек этого хочу вам показать, похвастаться, потому что мне безумно нравится. Но всю комнату полностью зафиксировать не получится, по той причине, что еще тут не наведен порядок. Мы с мамой жили в зале, ютились, так сказать, потому что ремонт был не один день. Вот. Мы нанимали супер девчонок, которые делали мне этот ремонт. Я бы, конечно, с удовольствием для вас поснимала бы процесс этого ремонта, но мне не хотелось смущать наших работниц. Как я уже сказала, мы с мамой ютились в зале. Было достаточно неудобно, конечно. Зал у нас большой, места много, было не тесно. Было тесно только из-за того, что все предметы раскиданы, разложены, что где как попало, и все не на своих местах. Из-за этого было неудобно. Вот. Поэтому не хватает, конечно, времени, чтобы мамочке успеть все это расставить обратно по своим местам. Вот, потому что кроме этого же есть и другие дела. Но как-нибудь, когда комната уже будет полностью готова, все будет на своих местах, то, возможно, я устрою небольшой рум-тур или что-то в этом роде. Вот посмотрите, вот моя кровать, да, достаточно вам знакома. И вот такая теперь стена. Обалденно. Вот мои колокольчики шикарные. Вот эти вот часы. Возможно, вам знакомы, они у меня тут давно висят. Но на прошлых обоях они
были достаточно невыразительные, а теперь вот как классно. На эту стену хочу повесить картинки с кошками, которые висели на прошлый раз на противоположной стене. У них белая рамка, и будет, думаю, здесь вообще потрясающе. Вот как видите, пустой стол, вот такой розовый потолок. Он и был у меня практически розовый, но другим оттенком, что ли, как-то. Сейчас он более розовый. Тогда он был больше персиковый, наверное. И вот здесь уже вот такие обои. Немножко с блеском, цветочные, велюшистые, достаточно красивые. Так как я люблю контраст, мне вот захотелось вот так. Когда клеили вот эти самые обои, долго не могли понять, где тут верх, где тут низ. И, откровенно говоря, даже сейчас, смотря на них, я сомневаюсь. Потому что как их не переверни, как их не поклей, везде кажется, что они вниз головой. Но обои шикарные. Мне очень нравится, что здесь достаточно светло, а здесь вот так темно. Они такие прям темно-синие, серые. Вот на камеру они больше серые, а в действительности больше синие. И если поклеить бы комнату вот такими одними обоями, то это был бы мрак и депрессия конкретная. Ну, вот такой небольшой ремонтик. Мне прям очень-очень нравится. Не знаю, какое-то эстетическое удовольствие я получаю от новых обоев, нового потолка. Конечно, кое-что из мебели хотелось бы заменить, приобрести новое, но пока я довольствуюсь тем, что есть. Ты такая теплая грелка. Лежит, греет меня. Шкода непоседливая. Вытянулась. Мешает мне дела делать, но я ее не выгоняю. Я балдею от того, что она тут рядышком. Хоть она и царапается. Царапулечка. Да? Ну, как балдеет. Мы с ней то воюем, то балдеем друг от друга. А у нас сегодня на обед плов. Вот такой желтенький и красивенький. Мама сегодня его приготовила со свининой. Иногда она его готовит с курицей. Из овощей морковь и лук, а из специй соль и куркума. Вот. Сейчас моей Моське будет очень вкусно. А снег идет, и все вокруг чего-то ждет. А этот снег, а тихий снег, хочу сказать и всем учить, как то, о чем сказать хочу, кто мне любовь мою принес. Добрый день, мама! Друзья мои хорошие, забыла вам похвастаться. Я ведь уже как несколько месяцев тому назад купила микрофон караоке. Вот такая вот потрясная вещь. Можно его соединять со смартфоном или вот с ноутбуком через Bluetooth и петь песенки караоке, как вы видели сейчас, я это сделала.
Вот, так что мы теперь частенько с мамочкой практикуем, музыцируем. Вещь классная. И я даже однажды на Одноклассниках вела музыкальный свой стрим. Конечно, я пою, вы сами видели как, не очень-то, не ахти. Но что поделать, петь я люблю. Перекидываю фильмы на флешку. Пару штучек. Хочу сейчас вечером устроить с мамочкой киносеанс. Ну, а точнее говоря, хочу с мамой посмотреть фильм «Бруклин». Я тут начинала читать книгу и понимаю, что я не получаю удовольствия от прочтения, поэтому думаю, лучше перейти все-таки на фильм, потому что я видела трейлер, и фильм должен быть достаточно прикольно и интересным. Вообще, вы знаете, я уже какое время не получаю удовольствия от прочтения книг, и мне это, честно говоря, не нравится, потому что вот до этого я читала «Жена башмачника». Я представила себе там невероятную итальянскую романтичную историю, но когда начала читать, я получила разочарование, потому что по факту история была совершенно не такой, как я себе представила по описанию книги. Потом вроде бы она меня заинтересовала, да. И как-то я достаточно втянулась в нее. Но потом опять автор дал слабину, и мне эта история напоминала какую-то мыльную мелодраму, у которой нет конца и края. Но все-таки эту книгу я дочитала. Вот. Не знаю даже, рекомендовать вам или нет. Если вы любите такие бульварные романы или, как говорится, чтиво для расслабления и отдыха, то да, книга того стоит. А вот чтобы погрузиться в мир автора, в мир героев, у которых там насыщенная какая-то жизнь, да, вот нет, это не то, это совершенно не то. И вот «Бруклин» достаточно популярная книга, по ней же снят фильм. Я очень хотела ее прочесть. Ну, вы знаете, как-то автор подает какой-то слог, что ли, у него совершенно не то, чего просит моя душа. То есть он достаточно прост, а мне хочется что-то вот такое, чтобы цепляло. Я думаю, вы меня понимаете. Те люди, которые любят читать книги, с легкостью поймут, о чем я говорю, потому что есть такие книги, которые буквально с первых страниц начинают интриговать, цеплять и держать на себе. Ну, как хорошие фильмы, так и книги. Ну, каждому, конечно, свое, это я понимаю, вкусы у всех разные. Но тем не менее. Это мой сегодняшний ужин. А это мы смотрим фильм «Самое начало». Валя смотрит. Тут надо ж так. Ой. Фаня. Хулиганка.